Туристическая печка фирмы Winnerwell, модель Nomad View размера M. Также есть и другие размеры, на них мы сняли отдельный обзор. Данная печка отлично подходит для экспедиционного использования, для лыжных походов, для снегоступинга, для использования в базовом лагере. Ее хорошо взять на большую команду в межсезонье на сплав, для того, чтобы можно было просушить вещи и погреться. Также печку при желании можно установить в хижине или даже поставить ее в кемпер. Вес печки 9,8. Она выполнена из стали AISI 304. Это мощная нержавейка, которая, во-первых, долго служит. Во-вторых, она имеет хорошие антикоррозионные свойства. Она медленно окисляется даже при перепаде температур. Такую печку практически не ведет, а корпус цельносварной. Соответственно, это отличная комбинация для длительного использования, и это хорошее вложение денег. Печь имеет складные варочные поверхности сбоку. Ножки также складываются, и эту печку можно установить в палатку и в любое помещение, которое вы хотите оттопить. Печка имеет боковую стенку и дверцу с стеклянными элементами. Стекло является жаропрочным, оно держит высокую температуру и нормально реагирует на то, что печка нагревается и остывает. Единственное, что не нужно делать с этим стеклом, не нужно пытаться, например, почистить ее кочергой, ударами, или, короче говоря, она не любит, чтобы по этому стеклу били. Если вы эту печку носите в рюкзаке, с ней не будет проблем, в санях, волокушах тоже не будет проблем, а если вы используете какое-то моторизованное средство, снегоход или квадроцикл, позаботьтесь о том, чтобы здесь лежал кусок ткани или поролона для того, чтобы стекло защитить от прямых ударов. Дверца имеет ручку из витой проволоки, внутри она полая, соответственно, она не так сильно нагревается. Лучше всегда печку эксплуатировать с перчатками, но если не очень жарко ее топить, иногда можно это, в общем, сделать голыми руками. Заслонка имеет два положения регулировки, можно ее открыть полностью и таким образом отрегулировать тягу. Также на одном из колен есть шиберная заслонка, и комбинация шибер плюс заслонка печи дает нам оптимальную тягу в зависимости от того, насколько жарко мы хотим топить печь. Внутрь помещается весь комплект трубы, а также искрогаситель и кочерга. Кочерга служит для обслуживания печки. Также ей удобно снять крышку, когда она горячая, для того, чтобы было удобно готовить на открытом пламени. Внутри печки есть решетка-колосник, которая с одной стороны обеспечивает хорошую тягу, когда дрова лежат поверх, то есть есть объем под топкой, соответственно, можно хорошо создать тягу. Если печка уже практически прогорела, сюда можно внутрь положить что-то запекаться или жариться. И также эту решетку можно использовать отдельно от печи, как решетку для гриля. Искрогаситель выполнен довольно высоким и имеет козырек, соответственно, для защиты от осадков. Искрогаситель позволяет не попадать искрам на поверхность палатки и, соответственно, защищать ткань. Сбоку есть ушки для крепления оттяжек. Если высота трубы сильно больше, чем высота вашего укрытия, то имеет смысл сюда ввязать веревочки и оттянуть трубу к земле для того, чтобы ветром ее не раскачивало и сохранить ткань палатки. Шиберную заслонку можно установить как первым коленом, так и вторым, в зависимости от того, на какой высоте вам это удобно регулировать. И шибер можно регулировать в широком диапазоне. Когда шибер полностью закрыт, остается небольшой зазор, соответственно, все равно сохраняется тяга. Это классно в межсезонье, когда вы хотите топить печку только перед сном и с утра. Перед сном закрываем шибер практически на ноль, оставляем небольшой зазор заслонки, и дрова потихоньку догорают. При этом практически невозможно угореть в палатке, потому что все равно сохраняется тяга.
Если мы шибер ставим на максимальные обороты, а заслонку открываем, создается очень мощная тяга. Если вы имеете низкое укрытие, то все равно имеет смысл эксплуатировать всю длину трубы, чтобы сохранить тягу. Если хочется установить печку в палатку больше высоты, то такие колена можно приобрести отдельно. Также есть разворотное колено, которые позволяют установить печку и развернуть трубу в боковую стенку под углом. Все трубки выполнены одинаковыми, одинаковой длины, одинакового размера. Соответственно, невозможно перепутать, в какой последовательности их устанавливать. Это приятно для начинающих пользователей, а также это просто приятно всем, потому что в плохую погоду хочется побыстрее собрать печку и согреться. На нижней части трубок есть опрессовка. Соответственно, когда мы собираем трубу, то остается небольшой зазор. Это приятно, потому что печка расширяется от нагрева, соответственно, трубу не ведет, не корежит. И плюс, если от горения дров образуется смола, то потом эти колени легче друг от друга отделить, чем если бы этого расширения не было. Боковая поверхность и дверца имеют стеклянные вставки. Соответственно, это нужно для того, чтобы контролировать процесс горения. И плюс это просто красиво. У вас получается камин, который дает дополнительное освещение в палатке, теплый свет. И это создает уют, а также приятно засыпать, когда потихоньку и группа успокаивается, и потихоньку догорает дрова, уменьшается объем пламени. Таким образом, имея компактные размеры, умеренный вес и очень приятное исполнение, данная печка прослужит вам многие годы, подойдет для экспедиций, для групповых лыжных походов, сплавов в базовом лагере и будет дарить вам не только тепло и уют, но и эстетику.